что делать, если у вас стало туго открываться дверь, и вот так вот она музыкально звучит. Первое. Открываем дверь максимально широко, роняем пятую точку на сиденье. А вот теперь обращаем внимание на ограничитель двери. Он у нас полностью высох и весь в грязи. Первое. Нам потребуется какая-нибудь тряпка. По-быстренькому очищаем всю грязь. Примерно до такого состояния. Теперь необходимо смазать ограничитель и петли, но не ВДшкой. ВДшки хватит всего на неделю. Поэтому я использую вот такую Астрахим смазку графитовую. Наносим на петли, наносим на ограничитель. Ограничитель смазываю обязательно с двух сторон. Ну и нижние петли. Немножко разрабатываем и проверяем одним пальчиком. И никакого скрипа.